Ну что, результаты третья годовщина после наших надежд на то, что Майдан все-таки приведет нас к лучшему, сдвинет всю обстановку в стране к лучшему. Наглядным результатом я бы назвал вот нахождение развалины, как ее называют сейчас люди, развалины Колизея, развалины Дома Просы за три года ничего не сделал. Это, ну, скажем, просто яркий наглядный пример того, что произошло за три года. За три года развалина экономика, за три года развалина банковская система. За три года практически выключен полностью контроль в банковской системе, банковский надзор. Результаты мы имеем на лицо или на лице. Надежды на лучшее, ну, скажем так, они, может быть, и сохранились у отдельных оптимистов, но у которых, ну, уж сильно розовые очки которые не позволяют видеть реалии сегодняшнего дня. Я думаю, что у всех остальных надежды на то, что вот при действующей ситуации, при действующем руководстве мы будем двигаться в лучшую сторону уже закончатся. К сожалению, пока вот так. Ну и э, какой же выход из создавшейся ситуации? Выход из создавшейся ситуации не ожидать, что придет очередной мессия, который э, при помощи волшебной палочки все изменит к лучшему. Понимаете, от нас с вами всех зависит полностью изменение ситуации. Умение защищать свои права, умение вместе решать какие-то вопросы, желание это делать. На сегодняшний день большинство, я не побоюсь этого слова, 90% украинцев констатируют то, что их права нарушаются, и только каждый там... Трехтысячный идет за защитой своих прав, объединяется. Естественно, этим пользуются. То есть пока мы не будем четко отстаивать свои права, пока мы не будем вместе ну, ожидать, что какая-то могучая кучка решит за нас наши проблемы, не стоит. Вот так.